И через большой витраж мы видим внутренний сад, так называемый дзен. Почему? Объясню чуть позже. Давайте мы перевернемся и посмотрим зону столовой от лица айфона. Вот так вот. Мы сидим за столом, видим там бильярд, окна такие клевые. Здесь вот дзен. Айфон, конечно, толстоват, но это стройняшки у нас все будет лучше. Что там за красная фигня, сейчас объясню. Итак, возвращаемся в нормальный режим Бога. Вот. Идем в гостиную. В гостиной у нас двухсторонний камин. Он работает как на гостиную, так и на сад камней. Внутренний двор. Диван модульный, как хочешь, так раскинуть.